Мої вітання усім глядачам в ефірі. Програма Власний погляд. Сьогодні ми будемо говорити про реакцію світу на події в Україні у нашій студії. Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки центру Разумкова Михайло Пашков. Доброго дня. Добрості одна з найбільш помітних подій світового масштабу відбулася днями в Австралії. Які результати маємо після саміту Великої Двадцятки? Ну, ви знаєте, я б розділив результати саміту на дві частини. значит первое это официальная часть которая заключается в, в итоговом документе вот она посвящена глобальным социально-экономическим процессам и там содержится очень ряд очень важных значимых вещей начиная скажем от создания глобального инфра инфраструктурного центра и борьба с бедностью борьба с коррупцией в том числе вот это прозрачность финансово-экономических систем мировых это дальнейшая э, интеграция в разных сферах. То есть это э, действительно очень важно. Безусловно. Но вторая часть, которая в большей степени э, имела э, отзвук на полях этого саммита, это украинская проблематика. И она для нас, безусловно, сегодня представляет очень важный интерес, очень э, значимый. В учетом того, что э, э, саммит дал очень четкий, очень явный сигнал э, международному сообществу поддержки Украины и оппозиции, вот финансовой прочей-прочей помощи, которой безусловно страна сегодня нуждается, это, пожалуй, очень сегодня знаковый момент именно солидарности международного сообщества, ситуации, которая и вокруг Украины, что сегодня происходит, эти события. Вот, поэтому, наверное, стоит говорить о очень важной инициативе тройки на саммите: это США, Япония, Австралия. Вот, которые выступили совместными инициативами. Вот безусловно, это э, тоже очень крайне важно. Крайне важно безусловно для нас позиция лидеров стран ЕС, которые были высказаны вполне четко и, и э, конкретно на этом саммите. Я имею в виду представителей, в первую очередь, э, э, Германии и Британии. Вот, поэтому, э, эти сами эти результати саміту, безусловно, они очень важны и для нас являются очень э, значимыми и важными. Вот назвали кілька країн, от зокрема США, Японія та Австралія, саме ці три країни найбільшу підтримку висловлювали протягом саміту в Україні, як вони говорять про спільну політику проти російської федерації, якою вона може бути спільна політика саме у цих трьох країн. Ну, ви знаєте, нам може бути, э-е, э, і мати різні напрямки по різним секторам, це абсолютно точно. То, что они будут координировать действия возможные, это очевидно. И то, что к ним будет подключаться Европейский Союз, тоже вполне понятно, учитывая предыдущее заявление лидера ЕС Рампея. Вот, Это одно. Второе, очень важно, на мой взгляд, что формируется вот такое своеобразное ядро или мотор, вот международный мотор поддержки Украины. Вот. И он сегодня аккумулирует именно те страны, которые выступают наиболее активно на стороне Украины. Понятно, что в Европейском Союзе есть разные позиции, разные мнения, это вполне очевидно, то это ничего скажем, удивительного или странного нету. Понятно, что, например, позиция Германии и Британии отличается от позиции, в определенной степени отличается от позиции, скажем, Чехии и Словакии и Венгрии. Вот, понятно, что... Польша выступает наиболее активным нашим партнером. Это тоже очевидно. Вот. Но это говорит только о том, что внутренние, противори... внутренние скажем так, какие-то ну, дискуссии в ЕС, они заканчиваются после принятия консульственного решения. И в данной ситуации мы видим, что такое решение есть. И есть политическая воля стран, в отношении Украины. Это очень убедительно показывает как, как э, саммит, о котором мы с вами говорим, так и э, сопутствующие ему другие международные события, которые тоже представляют значительный интерес. Ви говорите про те, що о, настрої в країнах ЄС є різними, це дійсно так. І тут, мабуть, економічні зв'язки з Російською Федерацією мають вирішальний вплив. От деякі експерти говорять, що Путін намагатиметься розколоти Європу. От як ви дивитесь на таку перспективу? Ну, Такие варианты, они, очевидно, имеют место, учитывая то, что, учитывая, скажем так, активную российскую лоббистскую деятельность в разных странах ЕС. И, безусловно, мы должны понимать, что, собственно, политика Европейского Союза – это, в общем-то, формула, в знаменательной которой находится демократические ценности, принципы, нормы и числе включайте экономические интересы. Поэтому нужно учитывать э, очевидный простой факт, что те же самые комплекс санкций, которые э, сегодня де действуют в отношении России со стороны ЕС, он тоже имеет обоидострое значение. Вот. То есть, это, с одной стороны, ЕС тоже понимает, что они тоже несут определенные убытки. Это вполне понятно и очевидно. Но э, важно понять то, что э, в данной ситуации мы говорим о... Солідарність страни, є і проявленій політичної волі. От, і поэтому этот саміт, он, собственно, бідно доказав. Неодноразово ви говорили, що жодна країна світу не підтримує російську агресію проти України. Цікава, ваша думка, яку політику сповідує Китай, який є членом Великої двадцятки, і на який частково чи опосередковано все ж таки сподівається чи покладається Російська Федерація? Ну, ви знаєте, Китай, мені кажется, веде свою політику абсолютно самостоятельною. И э, политика, которая э, исходит в первую очередь из э, национальных интересов поднебесной империи, это тоже понятно и очевидно. И Китай, в общем-то, э, он развивает отношения как со странами ЕС, США, так в том числе и с Россией. Достаточно вспомнить послед, один из последних э, глобальных проектов энергетических, связанных с, с российско-китайскими отношениями. Поэтому тут, собственно, э, политика Китая в этой, в этой ситуации вполне понятна и очевидна. Вот. Поэтому э, в данном случае, мне кажется, Китай... Uh, имеет некоторые, скажем, преференции всего этого конфликта, который сегодня возник. А такие страны, как uh, БРИКС, мы, мы помним, что еще uh, за участие президента России відбувався этот саммит. Насколько они могут скласти противовагу странам Европейского Союза? Но ну, для России сегодня принципиально важна э, э, диверсификация торгово-экономических отношений. То есть переориентация, определенной степени переориентация торгово-экономических потоков и контактов э, на страны, разные страны э, мира, на разные регионы. И тут э, выступает, конечно, очень важно, э, о чем вы говорите, страны БРИКС для России, азиатско тикианский регион, вот, в том числе и Китай, о чем мы говорим. То есть э, на сегодняшний день э, очевидно и понятно, что э, мировое сообщество, оно для, не, для э, мирового сообщества очень, э, очень э, важная и актуальная проблема, которая сегодня сложилась вокруг Украины, безусловно. Вот. И, безусловно, важно то, что сегодня мы ощущаем очень серьезную политическую, дипломатическую, финансово экономическую поддержку именно мирового сообщества в первую очередь страна о которых мы с вами говорили. И крайне важно в этой ситуации для страны ее эффективно использовать. Просто тут хочется разуметь, насколько свет единоставным. Вот, когда есть позиция наших партнеров, а с другой стороны есть нуют страны БРИКС, страны. Країни той же Китай, но вы говорите, что на конфликт с э, Заходом такие страны не пойдут, потому что они не заинтересованы в целом Нет, речь не о, о конфликте, речь идет в, в первую очередь о, о собственных национальных интересах, которые преследуют именно эти страны. Поэтому тут э, удивляться или, скажем так, рассматривать какие-то как своеобразные призмы по каким-то другом точки зрения нет необходимости нет нужды, очевидно. Вот. Понятно, что свет многообразен и многолик, это вполне очевидно. Понятно, что э, позиции э, от некоторых стран в отношении Украины различаются, это тоже вполне естественно. Но то, что мы имеем сегодня солидарную поддержку, это абсолютно очевидно. И результаты как этого саммита говорят об этом, так же, как и результаты, скажем, не столь давней Генассамблеи ООН. Де Україна отримала максимальну підтримку. Також про підтримку говорили і країни Вишеградської групи чи четвірки, які висловилися за посилення санкцій по відношенню до Російської Федерації. На вашу думку, наскільки суттєвим є вплив цих країн на політику Євросоюзу, зокрема у впровадженні санкцій. Ну, якщо говорити про недавні зустрічі в рамках четвірки і України, то дуже важливо відметити, що. Вышиградской четверка и Украины переходит, скажем так, к новому формату взаимодействия, что представляет сегодняшний день весьма-весьма важным именно для Украины. Я имею в виду контакты на уровне министров обороны, министров иностранных дел. Вот это безусловно сегодня представляет очень важный интерес как для стран, так и для Украины. Безусловно, страны Вышеградской четверки выступают в поддержку Украины, в поддержку ее противостояния российской экспансии вот. и поэтому они формируют создают тоже своеобразный ну, такой, ну, блок стран групп, группу стран которая э, э, формирует э, скажем так э, сегмент поддержки в, в, в рамках Европейского Союза это тоже безусловно это важно вот учитывая то, э, За ініціативу Тройки, яку ми говорили, от Вишевляцька четверка, в тому числі. Вот. Ну і безусловно мотори Європейського Союзу, міняння позицій, яка крайне важливі для України. Це Великобританія, Германія. Також дуже важливо для України є зустріч, яка відбувається, я маю на увазі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, йдеться про впровадження нових санкцій, йдеться про секторальні санкції, якими вони можуть бути цього разу. Но ну, давайте мы разделять э, санкции на несколько э, блоков, этапов, как, как угодно. То есть это идет речь сначала о э, персонифицированных санкциях, о санкциях относительно отдельных э, компаний, банков и о секторальных санкциях, которые наиболее чувствительны на сегодняшний день. Вот если мы говорим о, о событиях, которые происходят сегодня, то вот, тут важно отметить три момента. Во-первых, речь будет идти э, по предыдущей информации о э, обсуждении... Э, умиротворения на востоке Украины, о, о заходах, которые необходимо запровадить для реализации ситуации, улучшения ситуации. Первое. Второе. Будет идти речь о реформах, внутриукраинской, которая необходима. И, безусловно, это, это понятно и вполне логично. И естественно, то, что самая, э, помощь должна базироваться на определенных реформах, на определенном стремлении государства э, выйти из ситуации и делать все возможное для, для минимизации э, того, что происходит. И третье, это э, будет идти разговор, речь тоже в том числе о санкциях. Но будет идти речь больше, в большей степени не о конкретных сегодня мерах, а о меню, о возможных, э, возможных действиях, которые мог, могут быть предприняты в этом отношении. Поэтому важным представляется заявление недавнее господина Рампея и заявление Меркель, Ангелы Меркель по этому поводу тоже. Вот, поэтому мне кажется, что все будет зависеть в данном случае от по меньшей мере трех вещей. От анализа ситуации, которая происходит, ситуация на востоке Украины, от политической воли стран ЕС вот, и от дальнейшего развития событий. Вот опираясь на это, собственно, и будут приниматься решения. А если анализировать предыдущие санкции, какие впливы они имели на политику Москвы? Ну, мне кажется, э, санкции, которые были уже введены, которые действуют, имеют весьма существенный, знач, значительный сдерживающий характер. Безусловно, они повлияли в том числе на экономику России, они повлияли, с одной стороны, на э, кредитный рейтинг России, на э, рост ВВП, вот на... Э, инвестиционный климат, на инфляционный процесс, и на ряд других экономических показателей. Но я еще раз сошлюсь на слова немецкого канцлера, которая говорила о том, что эти санкции они, ну, мгновенного эффекта не принесут. То есть они, они будут действовать поэтапно, постепенно. И поэтому действительно сегодня какой-то, скажем так, Радикальных, э, радикального воздействия на политику Украины этих санкций ожидать, по меньшей мере, не приходится. Вот поэтому это э, поэтапное введение и, и поэтапный э, режим действия этих санкций. Поэтому э, вполне очевидно, что они э, весьма важны. Они, э, с одной стороны, показывают э, солидарность стран Запада, с другой стороны, они, они действительно э, оказывают сдерживающее влияние в отношении политики России. От ви говорите, що золотовалютні резерви і енергоносії тимчасово захищають Росію від е, санкцій Заходу. А про що йде мова саме от у слові тимчасово? Наскільки довго е, Росія зможе не реагувати на санкції саме із за своїх можливостей? Ну, Давайте почнемо з того, що неоднократно і лідери країн ЄС, і лідери США говорили, про те, що е, санкції не, не вводяться ради санкцій. Вот, они вводятся для того, чтобы изменить политику России. Двери остаются открытыми. То есть по мере, скажем так, изменения политики России и позиции, санкции могут быть сведены к минимуму или вообще сняты. Но сегодня этого мы не ощущаем мы не видим, собственно. Поэтому санкции действуют. Насколько они важны? Безусловно, они важны. Но учитывать нужно действительно то, что, как вы говорите, у России серьезный запас прочности. Это очевидно. Это, с одной стороны, это золотовалютные запасы в размере 450 миллиардов долларов. Это не маленькая сумма. Вот. С другой стороны, это и колоссально большие по приемам запасы энергоресурсов, собственно, на которых на которых Россия играет в отношениях, в том числе и с Западом. Это тоже весьма существенно. Сколько долго продлится вот эта ситуация противостояния России западным санкциям, сказать достаточно сложно. Мы должны рассчитывать в первую очередь на три вещи. Первое это солидарность и поддержка стран Запада. Позицію України, второю та бізум, внутрішні реформи, внутрішні э, трансформації, які відбуваються сьогодні в Україні? Ну і третє це э, політична воля і э, тверда убежденість в проти своїх дій. Часу на жаль залишається небагато. Ще два питання у мене є до вас. До, у світі знову почали э, говорити вголос про третю світову чи ядерну війну. Як ви, як э, спеціаліст, <клух> сприймаєте такі розмови? ну знаете я бы не стал э, развивать какие-то апокалиптические такие планы или э, прогнозы э, я не склонен думать что э, нас ждет какой-то глобальный мировой кризис э, вот в таком контексте о чем о котором говорится вот но то что на сегодняшний день есть определенные э, скажем так признаки э, того что э, конфликт на востоке Украины замораживается и то что э, Росія не випадку своїх uh, обіцятельств і то, що ситуація uh, вісьма вісьма складна, це в сьогодні абсолютно очевидно. І скажімо так, на мой взгляд, розчинувати на кота в ближайшому uh, радікальні зміни ситуації в цьому плані достатньо складно. Ви вважаєте, що Росія не змінить свого ставлення по відношенню до України, але її політика, ви говорите, має стати відкритою. Чого саме ви маєте на увазі? Ну, у меня, во-первых, весьма серьезные сомнения по поводу того, что Россия изменит свою политику в отношении Украины. Достаточно почитать все ключевые документы Российской Федерации, принятые за последние годы. Начиная от военной доктрины, окончая концепцией внешней политики. Там вполне четко говорится о, о том, что ну, э э ключевое направление внешней политики России – это э региональной интеграции на постсоветском пространстве. И Украина является тут ключевым звеном, вполне естественно. Поэтому Россия в своих этих планах вряд ли откажется. А относительно открытости я имел в виду другого немножко. Имею в виду то, что э, мы должны э, строить свои отношения с Россией в формате э, прозрачного, открытого, публичного диалога, без куларных договоренностей, без каких-то под, э, подковерных соглашений, без э, политико-экономического бартера, обмена экономических преференций на какие-то... Э, наши стратегические интересы то что это происходило раньше вот мне кажется что вот в этом контексте мы обретем новый формат отношений с Российской Федерацией но естественно вполне и понятно что сегодня многие говорят я с ними согласен что этот диалог с Россией должен проходить в том числе и в многостороннем формате Вот, я имею в виду в Женевский формат з участь США і ЄС. В даному піддержку наших союзників і наших партнерів Европейского Союзу и США дуже важна і очень необхідна сьогодні Україні. Я вам дякую за цю розмову. глядачам нагадую, що гостем студії власний погляд був співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки центру Разумкова Михайло Пашков. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.